Всем привет! В этом видео расскажу про взаимодействие Archicad, Archiframe и Excel. Изначально плагин Archiframe имеет встроенный инструмент для экспорта информации из нашего проекта. Располагается он вот здесь, в меню «Одиночная планка», подсчет материалов в Excel и ЧПУ. Что касается таблицы Excel, есть несколько вариантов. Изначально у Archiframe есть несколько таблиц, в которые мы можем экспортировать нашу информацию. И кроме того, есть возможность добавлять свои таблицы. Соответственно, я изучил подробно все эти вариации. Если вкратце, то первая таблица по умолчанию просто экспортирует наши планки. Вторая уже более расширенный, имеет диапазон возможностей. То есть там еще добавлены и номер цвета покрытия планки и название этого покрытия. И кроме того, там различные опоры бруса, какие-то еще объекты также там учитываются. А также есть возможность вот в третьей таблице это элемент листинг разбивать по элементам наши планки. То есть, условно говоря, у нас есть панель. Эта панель состоит из нескольких слоев, из нескольких оболочек. И в этих оболочках есть свои планки и плиты. И, соответственно, можно сделать сортировку именно с привязкой к конкретной стене. И, соответственно, далее тут есть наличники и, кроме того, подсчет работы часов. Есть возможность не просто обычные таблицы экспортировать, а экспортировать, то есть изменить формат выходной и сделать формат таблицы Excel с поддержкой макросов. То есть мы можем выгрузить всю эту таблицу с планками и с нашими, там, скажем, плитами и прочим. И прочей информацией, которая нам требуется. И далее уже с помощью макросов все это автоматизировать, уже выводя итоговый результат буквально за пару кликов. И в этом видео я покажу свои наработки в этом направлении. Я просмотрел все эти таблицы и сделал на основе базовой summary list, вот сделал такую таблицу, общая спецификация. Давайте покажу ее функционал. То есть нажимаем экспорт. Есть ОК. Выбираем папку, которую мы будем экспортировать. Вот наш экспорт уже. То есть вот так это выглядит, это в исходном виде. Соответственно, если сравнить это все с исходным вариантом, да, то там ничего этого нет. Там есть просто список материалов. Здесь же я в LO файле настроил расположение столбиков и информацию, которая мне требуется. И вот так вот это все выводится. И далее уже я добавил поддержку вывода проемов дверных и оконных. И также у меня вот этот GDL объект, который я сам сделал, свая железобетонная, она тоже учитывается при экспорте. То есть вот 18 свай, они здесь отображены. Далее, то есть вот это все это выгрузилось, нам нужно все это как-то сортировать. И для сортировки уже у меня есть свои скрипты, уже непосредственно в самом Excel. Нажимаем, вот у меня здесь различные кнопки, которые отвечают за какие-либо функции. Нажмем на сортировку. Вот у меня тут произошла сортировка. Соответственно, здесь уже они по ширине, высоте отсортированы и по длине. И везде, где меняется сечение, соответственно, у меня тут есть такая заготовка, то есть проводится такая линия. И вот здесь вот уже выделена ячейка для уже раскроя. У меня тут схема такая, что все взаимосвязано. То есть я нажимаю на одну кнопку, потом нажимаю вторую кнопку, происходит раскрой, потом таблица создается,
с пиломатериалами, потом общая таблица площадей и конечная спецификация уже на весь объект. Но чтобы произвести этот раскрой, мы нажимаем автоматический раскрой. Далее ждем некоторое время. Сам этот модуль раскроя я сделал скомбинированным, то есть я нашел несколько различных модулей, все их соединил, модернизировал под мои требования и в итоге получил вот такой вот результат. На листе лист раскроя, вот у меня тут есть с помощью форм такая разбивка наглядная, то есть заготовка и различная информация, то есть как получилось вот это число. И далее, соответственно, у меня уже автоматически результат вот отсюда он вбивается вот в эту ячейку. То есть все это сделано автоматически. Далее, если требуется уже, то можно выделить какой-то отдельный диапазон и уже сделать раскрой по какому-то выделенному, по какой-то выделенной области. То есть, если условно нам нужно, например, 40×50 сечение, то мы просто выделим этот диапазон, нажмем сюда, и у нас уже посчитает, в зависимости от наших настроек, которые здесь вот находятся, почитает уже раскрой. Далее давайте создадим таблицу. Тут у меня тоже есть разбивка. То есть вот так вот выглядит у меня номер по порядку. Далее, в зависимости от сечения, это рейка, брусок, доска, брус и так далее. И длина заготовки. Ну, далее, соответственно, уже количество. То есть вот у нас таблица пиломатериалов есть. Далее я изначально поставил себе цель для более удобного вывода информации по материалам в проекте. Задался целью сделать так, чтобы можно было, условно говоря, нашу таблицу, сводные данные, полностью экспортировать в Excel. И в принципе, что касается пиломатериала, там, различных фундамента, свай, винтовых, железобетонных и так далее, это все выводится, а вот таблицу с общей площадью материалов, ее нужно отдельно выгрузить. То есть как это происходит? Мы открываем эту таблицу в нашем архикаде, нажимаем «Сохранить как». Далее тут выбираем формат. Вот у нас открылась таблица, общая таблица материалов, то есть экспортировалась в Excel. Ну, а далее нам просто требуется нажать на одну кнопку, скопировать. Вот эта таблица. И далее идет следом уже таблица, которая суммирует значения в зависимости от того, там, совпадают названия, вот, например, внутренняя отделка стен. Если они совпадают, то, соответственно, вот эти значения у нас суммируются. И вот здесь уже в итоговой сумме площадей у нас уникальные названия и сумма. Причем сумма сделана не просто значением, а именно формулой. То есть вот диапазон, и, соответственно, если условия соблюдаются, то у нас происходит суммирование. И таким образом у нас уже есть готовая сумма площадей материалов из архикада. Ну а далее нам нужно просто создать общую спецификацию. Делается это вот на этом листе. Тут есть заготовка. Нажимаем. И вот у нас теперь уже готовая спецификация. Основные материалы. Также с ссылками. Пиломатериал, двери, окна и фундамент.
То есть вот таким образом можно быстро создать сводную ведомость материалов для текущего проекта. Буквально в пару кликов. Ну, далее мы можем просто выделить его и уже там сохранить как PDF и так далее. То есть выбирать. Можем нажать на печать. И уже выделенный фрагмент сохранить PDF-ку и скинуть уже, сделать как приложение к нашему проекту в PDF формате. Я планирую сделать отдельный модуль по Excel и взаимодействию ArchiCAD, Archiframe и Excel. Туда будут входить, соответственно, мои наработки. Вот все, что я здесь показал. Туда будет обучение тому, как редактировать Lua файл, который отвечает за экспорт. Как там, какие там можно сделать свои скрипты для вывода, как свою форму сделать для вывода. И также туда будут входить базовые навыки для уже работы в самом Excel, в Visual Basic. То есть тут вот Visual Basic, и вот тут различные есть скрипты, тоже 4 модуля. То есть какие базовый функционал, чтобы вы могли его под себя подстроить. То есть как в этом все разобраться, как это все работает, какие нужны правки внести вам, чтобы настроить это все под себя. И кроме того, у меня есть еще наработка, касающаяся расчетов балки. То есть мы можем выделить какой-то элемент, условно говоря, например, стропилину, и сделать экспорт ее в Excel, и уже вот здесь вот у меня отдельная заготовка есть. Более подробно я буду рассказывать, наверное, это в следующем видео. Ну, просто функционал такой, что можно сделать расчет нагрузок. Если вам интересна эта тема, то ставьте лайк видео, комментируйте, подписывайтесь на канал, заходите в группу, проходите опрос, из которого я узнаю, интересна вам тема или нет. И если интересно, то, соответственно, я буду ее в первую очередь делать. Поэтому проходите опрос, ставьте лайк. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.